Всем привет, вы на канале Тим Кот. И сегодня я покажу вот такого дракона из фирмы Imaginext. Вот такого вот рыцаря. Так. У него тут вот дракон нарисован. Ближе показывай, не видно. Ага. Так. Вот у него тут как веном глаз. Угу. Что это? Вот его одежка, броня, она резиновая, вот такая вот, смотрите. Можно на него одеть, да? Да, или на палец такой. Угу. Палец рыцарь. И вот сейчас, давайте. Давайте. Так. Ну-ка покажи. Он какой-то, что ли, король. У него корона на голове. Меч. Меч, кладенец. А дракон ждет своего наездника. Этот набор назывался «Дракон и наездник». Ну, как бы вот такая вот фигурка прикольная. Да. А он такой довольный, там улыбается. У него что-то с одним глазом. Один глаз у него нормальный, а один глаз почему-то желтый. Как у Венома, я уже сказала. Из-за этого, да? Да, я говорю, как у Венома. Понятно. Так, и что, ты хочешь сказать, что он может усесться прямо верхом на дракона? Угу. Ну-ка, покажи. И он там держится и не падает? Блин, сейчас сниму. Чуть не задохнулся. Так. А дракон еще и шевелится, да? Угу. Ну-ка, покажи. Окей. Так, что может дракоша наш? О, он вытягивает голову вперед. И издает такой страшный звук. Ладно, пошутили. Звук издает не дракон. Да? Угу. Так, хвост у него шевелится. А крылья у него машут? Да, и крылья у него раскрываются. А лапы? И он такой прочный, надежный и тяжеленький. Если вы его даже уроните, с ним ничего не произойдет. Потому что у Imaginext такие игрушки все. Прочные, да? Ну, здорово. Ой, я упал. Испугался. Я упал, Тимофей. Посадите меня на дракона. Здорово. Ну-ка, взлетаем. Подожди. Броню надо куда-нибудь. Броню с собой. Как будто он летит на бал и взял с собой наряд. Ну, дракоша, в добрый путь. И дракон полетел. Ну как тебе такая игрушка? Очень крутая, если честно. Если честно. Да. Я просто обожаю вот такие вот игрушки, там где все двигается. Там где резиновая есть. А давай попросим ребят придумать имя дракону. Давай. Ребята, сейчас у меня такая вот идея с мамой возникла. А давай вы придумайте имя для дракона. Угу. Будет интересно. Да, почитать. я выберу одно самое лучшее и поставлю по тем комментариям сердечко. Класс. Спасибо. Ну что, пока-пока. Пока. Пока.